Здравствуйте, меня зовут Сергей Ли, и в этом видео мы поговорим о том, почему врачи не знают, как лечить храп. Вы могли слышать множество советов от врачей о том, как вылечить храп, но большинство храпунов даже после строгого соблюдения всех рекомендаций и пройденного лечения продолжают храпеть. Так почему же от этой проблемы так трудно избавиться? Скорее всего, вы можете предположить две логичные причины. Первое – это то, что храп лечить не нужно, и поэтому врачи особо не обращают на него внимания. И вторая – храп не лечится, и врачи не знают, как избавить своих пациентов от этого недуга. Сразу хочу сказать, что храп лечить нужно, и он лечится, но давайте разберемся подробно. Многие люди, в том числе и некоторые врачи, действительно считают, что храп – это что-то нормальное, что это как черта личности. Кто-то красивый, кто-то добрый, а кто-то храпит. Или же храп воспринимается как нечто нежелательное и неизбежное, например, как старость. И такое восприятие храпа – огромная проблема. Как говорят, незнание закона не освобождает от ответственности. Так и с храпом. Если вы не знаете, что это может быть опасно, грозные последствия храпа не обойдут вас из-за этого стороной. Я думаю, многие убедились в этом принципе на примере пандемии коронавируса. Так вот, храп может приводить к серьезному заболеванию – остановкам дыхания во сне, которое уносит десятки тысяч жизней ежегодно. Поэтому считать, что храп – это норма – это самое большое зло. Ведь если вы так считаете и храпите, вы себя на 100% лишаете возможности предотвратить болезнь на ранней стадии. И к доктору такие люди попадают только когда возникают серьезные осложнения храпа. Это проверено неоднократно. Таким образом, ошибочное мнение о том, что храп лечить не нужно, как со стороны некоторых медиков, так и со стороны самих храпящих, однозначно мешает лечить его эффективно. Давайте разберем второе предположение о том, что врачи не знают, как лечить храп. И это утверждение частично верно, а частично нет. Медицинское образование построено так, что врачи специализируются на какой-то определенной сфере, чаще всего по системам и органам человека. Лор-врач на ухе, горле и носе, пульмонолог на дыхательной системе, кардиолог на сердечно-сосудистой и так далее. Когда же речь заходит о храпе, на ум приходит лор-врач. И это вроде как логично, ведь это же что-то в горле дребезжит. И лор-врачей действительно учат тому, что храп является следствием какой-то патологии в их области. Если увеличено мягкое небо и язычок, значит, подрезав его, храп уйдет. Если есть храп и искривлена перегородка носа, то, проведя операцию на перегородке носа, храп исчезнет. Такими принципами руководствовались раньше, а некоторые врачи и сейчас придерживаются такой тактики. Но не все так просто, и такой подход часто дает сбой и не работает. У храпа много причин, помимо патологии лор-органов. Кстати, если вы еще не видели видео про причины храпа, советую перейти по ссылке и посмотреть. Врач одной специальности порой не в состоянии решить проблему храпа. Если ваш храп из-за особенностей строения горла и маленькой нижней челюсти, возможно, вам еще в детстве мог бы помочь врач-стоматолог-ортодонт, подкорректировав рост нижней челюсти. Если причина в мышцах и иннервации, стоит проконсультироваться у невролога. А если причина в лишнем весе, то вам нужно записаться к диетологу либо эндокринологу. Поскольку храп случается только во сне, вам не обойтись без специалиста по сну, сомнологу. А если у вашего храпа несколько причин, без комплексного подхода не обойтись. И это наше слабое место, нашей медицины. Врач каждой специальности невольно тянет одеяло на себя. Делаем мы это не со зла и чаще не с корыстными целями. Нас так учили. Ты видишь патологию из своей области и думаешь, что именно она вызывает храп. При этом другие причины могут остаться без должного внимания. Российское здравоохранение вообще не воспринимает проблему храпа. Хотя если до кого-то из министерства дошло бы подсчитать расходы на его осложнение, как это сделали в США и других странах, а расходы огромны, 150 миллиардов долларов в год в США, то наверняка наше правительство, как всегда, ничего бы не сделало. Поэтому вы, уважаемые храпуны, остаетесь без внимания государства. Частные клиники иногда делают ставку на лечение храпа, так как услуга востребованная и люди готовы расставаться со своими деньгами, лишь бы избавиться от этого недуга, который разбивает семьи. Но и тут облом.
Очень сложно найти хороших докторов по всем специальностям, связанных с храпом, поэтому в частных клиниках, предлагающих лечение храпа, как правило, могут предложить только один вид лечения – либо лор-операцию, либо СИПАП-аппарат. А вы уже знаете, что нужен комплексный подход. Другая проблема состоит в том, что в России почти негде научиться комплексному подходу. Есть, конечно, узкий круг врачей, кто в теме, но их недостаточно на 20 миллионов храпящих людей в России. То есть и второе утверждение о том, что врачи не знают, как лечить храп, частично верно. Точнее, почти еще никто не организовал комплексный подход, который может гарантировать результат. Поэтому, дорогие друзья, вам, скорее всего, придется самим убеждать врача, что храп нужно лечить, и очень тщательно выбирать, кому вы доверяете свое здоровье. Поэтому вам будет полезна информация, о которой я рассказываю. Ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал.